Как да, приедем, где требуется пару. Да. Вот сколько времени у вас будет на этом спус? Я буду там вигать. Видосы что трансляции эти, чтобы люди знали. Побачу? Так, бачу, думаю, блин, я блин, блин, ага блин, нас так блин, блин, буд... блин, Буд блин, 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 я вам буду говорить сенки. Ай, йо. Люди, выходят на ютубчику. У нас тут Выходите в телеграме и на ютубе платный контент. Кому интересно вот эта вот вся тема, подписывайтесь на месяц на ютубчик. Платную подписку. Либо в телезе можно брать за звездочки. Ну, за звездочки, понятно, это тоже деньги. Ну там типа можно отдельно видео каждое купить. Но в каждом отдельном видео стоит чуть дороже, чем подписка. Того я бы рекомендовал подписку. Ага, понятно. Ну, так буду называть Будхалимит, чтобы не путаться. Арсенчик, привет. Мы уже как бы газуем домой. Все. Мы все, что надо, поделали. Подвигались. Можно ехать отдыхнуть. Бо я, я уже устал. У меня уже голова болит, у меня уже на сон клонит. Я чувствую, я зараз приеду и буду спать. Спасибо, Арсенчик, спасибо. Вообще желательно ники ставить там по имени. Дима, Сережа, Андрей, Вася, Петя, и какие там вообще имена. Вон, Арсен. Что-то какие еще мужские имена. Питя. Вена. Чебурашка Давид! Классный мед! Давид вообще! Ясно, Арсенчик! Вот имя Давид... Возможно, если у меня будет два сына, то один из них будет Витя, а другой Давид. Витя то, что у нас в семейном роду так надо. У нас э, с поколения в поколение попадается имя Витя, передается. А Давид, ну, мне нравится. Ну, ага, первый сын будет Витя, а другой Давид. Привет, Гавр. Надеюсь, я правильно тебе, Ники прописал. Все прописал, прочитал. Даник, привет! Сергожа, Сергожа, привет! Не, Сережки мои мне подарил. Юс, привет! Сережки мне подарил подписчик еще в далеком 2022 году. Да, было дело. Классно. Он мне две пары подарил. Вот эти и такие самые, только черные. За что ему?